Она больше не заводится? Не спеши звонить в автосервис, а пока я рассказываю, вы подписывайтесь. За бортом мороз, а она совсем продрогла. Есть один проверенный способ быстро согреться. Он сработает и с нетронутой новой техникой, и со старым трактором. Записывай. Эта горючая смесь запускает двигатель даже при низком качестве топлива. Все, что нужно сделать, встряхнуть баллон и распылить быстрый старт фирмы Керри. Не переборщи, слишком быстрый старт мотор может и не выдержать. Больше идей у нас в профиле.